Результат второго дня работы. Установили плинтус, первый ряд изразца. Вот за ночь все хорошо подхватилось, стоит намертво. Дальше здесь будет ложиться мраморная полка, вон она там лежит. Вот так вот все. Тут под топкой плитка керамическая, газобетон недопустим. Какое еще хотелось бы сделать замечание? Вот я сам не любитель этих каминных чугунных топок, но я никого не агитирую, просто голые факты. Смотрите, в процессе строительства вот тут накапливается вот столько вот пыли. Конечно, мы перед тем, как это все закрывать, все уберем, протрем, пыли не будет. Ну, конечно же, она со временем сюда опять попадет. Вот видите, ребра такие. И вся эта пыль будет тут подгорать, и горячим воздухом будет выноситься в помещение. И всем этим будут дышать люди. Это, грубо говоря, как пылесос. Если у кого дома плохой пылесос, то, наверное, замечали, когда он работает, то в помещении становится плохо дышать, то что часть пыли проходит через фильтр и выдувается в помещение. А тут никакого фильтра, температура еще больше, и вся эта гадость выносится в помещение. Можете спросить, кто эксплуатирует топки уже продолжительное время, их ощущения и так далее. Поэтому я не сторонник такого отопления. Даже больше вам скажу, по нормам открывайте нормы СНИП и читайте. Металлические печи, а к ним относятся и чугунные, недопустимо применять в помещениях с постоянным пребыванием людей. Это только для временного проживания, так сказать. А что делать? Надо строить простые кирпичные печи, как строили наши деды. Вот так вот подключили. Вот тут еще немаловажный момент. Смотрите, труба собрана по дыму, получается. По дыму. Ну тут, скажем так, до нас работал не совсем уж такой из рук вон плохой специалист. Вот там вот на втором этаже я показывал, стоит тройник, отвод под 45 градусов. То есть если будет какое-то протекание, конденсат, то он будет собираться в тройник, и там с тройника даже выведен отвод в канализацию. То есть он уйдет в канализацию и будет все нормально. И часто спрашивают, а почему такая цена за работу? Потому что тут, скажем так, не за работу, а за опыт, за весь пройденный. Если тупо вот так вот собрать трубу и не сделать отвод конденсата, то вся эта влага, которая там, возможно, будет накапливаться, будет попадать на топку, стекать, это вся черная жидкость, нагреваться, и эта вся вонь будет поступать в помещение. Если кто помнит, в этом году летом были сильные ливни, так вот, когда установили топку, на крыше был грибок от дождя. Даже в сильный ливень в тройнике там собиралось 100-200 грамм воды. Забивал косой дождь. А так оно все стекает на топку, тут оно подгорает и начинается непонятная вонь. Скажете, что тут герметик и всякое такое. Ну, сами понимаете, какое тут соединение, никакой герметик тут ничего не выдержит. Он со временем выкрашивается. Это герметик все так, для замыливания глаз. Все, будем сегодня работать дальше, выставлять изразцы. Технология монтажа изразцов, в принципе,
Много существует технологий, по месту уже определяемся, где, как, что лучше. Тут просто, грубо говоря, забетонировали изразцы. Но тут первый ряд допустимо. Там, где дальше, уже надо будет их привязывать, скреплять. То есть много нюансов. Изразцы все разные. Да, еще хотел нюанс сказать. Изразцы все разные. Заказчики, когда видят в процессе строительства, то переживают, начинаются даже часто скандалы, что все косо, криво. Ну а что сделать, если изразцы кривые, вы видите, швы разные. Но это потом все заполняется и выравнивается. Это не плитка, это ручная работа. Поэтому такие нюансы. Вот видите, несовпадение. Оно в принципе должно так. Если это будет все ровно, то оно не такой эффект. А так сказать, своего рода изюминка. Каждый изразец уникален. Вот. Смотрите, чем такая вот есть деталь. Чем больше деталь, тем она кривее. Вот если посмотрите, какая она. Видите? Я думаю, видно. Вот так вот. Поэтому это нужно учитывать и предупреждать сразу заказчика, что возможно где-то будут какие-то нюансы. Ну, если это сдалека рассматривать на расстоянии 3 метров, то это все нивелируется при затирке. Все сглаживается и смотрится в комплексе все супер.